Тот пятничный вечер я провел с друзьями в баре. Праздновали сразу два события. У Миши был день рождения, а я наконец-то выходил в долгожданный отпуск. Тогда мы разошлись не на шутку. Крепкие алкогольные напитки иногда без всякой закуски текли рекой. Так что, когда приближалось время закрытия заведения, многие парни из нашей компании уже мирно посапывали по углам. Наконец, глубокой ночью официант попросил нас удалиться. Оплатив немаленький счет и вызвав такси для наших абсолютно нетрезвых товарищей, я, Миша и еще несколько продолжавших сохранять рассудок парней вышли на улицу. Ночной воздух подул в лицо, разум сразу стал проясняться, и я постарался насладиться тишиной и природой, несмотря даже на постановления пьяных ребят. Когда же последнего, набравшегося алкоголем до потери возможности двигаться самому, забрал водитель, я, Миша и еще двое наших приятелей попрощались. Дома наши находились в разных направлениях, так что я побрел к скверу, а троица к шоссе. Было немного грустно расставаться, так как я понимал, что увижу с ними не скоро, график работы не позволял. То и дело, кто-то оставался на ночную смену, кто-то уезжал в командировку. Поэтому такие редкие встречи очень ценились и надолго запоминались. Несмотря на прохладу, меня продолжало шатать. И медленными шагами, петляя из стороны в сторону, я дошел до своего подъезда. «Эх, набрался, Витек», – усмехнулся сосед, вышедший из дома покурить. «Давай, доведу тебя». Он взял меня под руку и повел вверх по лестнице. «Спасибо, Слава», – бормотал я. «Ты заходи как-нибудь, пиво попьем». «Тебе бы минералочки, а не пиво», – улыбнулся сосед. «Ну вот мы и пришли, открывай дверь». Я достал из кармана ключи и кое-как вставил их в замочную скважину. Слава помог мне открыть дверь и легонько толкнул в квартиру. «Я дальше сам, Слава, спасибо». Я еще раз поблагодарил соседа. «Ничего, бывает», – ответил сосед. «Доброй ночи». Он закрыл дверь и спустился докуривать сигарету. Я закрыл за ним дверь, снял с себя верхнюю одежду и свалился на кровать, не имея в запасе никаких сил. Неожиданный стук из-под кровати совершенно меня не удивил. «Но это ж надо», – пробормотал я под нос. «Сегодня будет последний раз, как я так напился». Списав стук на плод пьяного воображения, я перевернулся на другой бок лицом к стенке и закрыл глаза. На утро голова раскалывалась, меня шатало, как и вчера, поэтому дойти до кухни, чтобы взять аптечку, стало для меня еще одним испытанием. Проглотив несколько таблеток и запив их минералкой, я сел на стул и положил голову на стол. Стал вспоминать события вчерашнего вечера. Но надо же было напиться как свиньям, чтобы на утро умирать от похмелья. С другой стороны, даже у такого пиршества был мотив. Ведь последний раз я участвовал в такой пьянке еще будучи студентом, когда не было нужды расставаться с друзьями на несколько месяцев, а то и лет. Поразмышляв еще несколько минут, я решил немного прогуляться. Головокружение закончилось, слава богу, и я без проблем оделся и вышел на улицу. Кивнул Славе, ковыряющемуся в своей машине, а затем опустил глаза. Теперь было неудобно на него смотреть после того, что он видел вчера ночью. Я вышел в сквер и позвонил парням, коротавшим вчерашний вечер со мной в баре. Кто-то еще спал и не поднимал трубку. Женя, видно, еще не отошедший от похмелья, послал меня куда подальше. Только лишь с Мишей получилось нормально пообщаться. Мы вдоволь насмеялись, вспомнили Илью, который залез на барную стойку, Гошу, который пытался танцевать с уборщицей. Наконец Миша попрощался и ушел заниматься своими делами. Мне уже тоже хватило прогулки, и я развернулся в сторону дома. Оценив свою комнату трезвым взглядом, я загрустил, увидев фотографию, на которой мы со Светой стояли на фоне Эйфелевой башни. Вскоре после поездки во Францию наши пути разошлись, но у меня по-прежнему остались к ней теплые чувства. И тут я вдруг резко вспомнил стук. Я приземлился на колени и заглянул под кровать. Лишь комочек пыли лежал у ножки. «Тьфу ты, пьяная башка!» – усмехнулся я и встал на ноги. Отпуск только начался, я уже успел заскучать. Поэтому было решено провести остаток дня, занимаясь домашней работой. До вечера я только и занимался тем, что убирался. Протер везде полы, вымыл окна, унитаз, раковина, мебель. К вечеру все сияло и блестело. Довольный собой, я открыл баночку пива и уселся перед телевизором. Показывали какую-то отечественную комедию. Я улыбался и попивал холодный напиток, все еще не веря, что вся неделя будет в полном моем распоряжении. Когда фильм закончился, я заметил, что стрелки часов уже шли далеко за полночь.
и что пора бы уже пойти ко сну. Закончив все гигиенические процедуры, я плюхнулся на кровать и закрыл глаза. Проснулся от того, что в глаза светил лунный свет. «Вот черт», – выругался я. Шторки забыл задвинуть. Я проверил время на телефоне. 2 часа 55 минут. Бог с ним. Вздохнул я и, задвинув шторы, снова лег. Глаза слипались, и я уже был готов видеть сны, как вдруг услышал шуршание из-под кровати. Даже не так, скрежет, будто кто-то или что-то провело ногтем по полу. Стараясь не издавать лишних звуков, я потянулся рукой к телефону, лежавшему на краю стола. Также тихо разблокировал его и включил фонарик, и резко посветил под кровать. «Мать твою!» Только успел прошептать я и бросился к двери из комнаты. Плотно закрыв ее, я включил в туалете свет и заперся там изнутри. Опустился на стульчак и закрыл глаза руками. «Этого не может быть! Этого не может быть!» Бормотал я себе под нос. Но это было. Существовало наяву, что даже внушая себе ложь за правду, я ни капли не мог успокоиться. Она, эта женщина с черными волосами, она была вся в черном, как я успел разглядеть, будто бы балахон покрывал все ее тело. Свет фонаря осветил ее лицо, и я увидел 2 желтых, как у кота, глаза, а потом она улыбнулась. Белоснежные ровные клыки показались прямо перед моим лицом. Я выронил телефон на пол и закрылся в туалете. «Господи», — шептал я, — «помоги мне». Я не знаю, сколько я так просидел на крышке унитаза, вспоминая и выдумывая всевозможные молитвы, но когда я замолчал, то понял, что за пределами моего убежища так же тихо. Никаких стуков, никакого скрежета. Нет. Эта женщина точно не могла быть плодом моего воображения, ведь я успел уловить почти каждую ее деталь. Несмотря на то, что видел ее всего пару секунд, она точно лежала и смотрела на меня, и улыбалась. Но как? И когда? Сколько времени она уже так лежит под моей кроватью? И как она там появилась? Рассудок менялся местами паникой, а потом наоборот. Меня бросало то в дрожь, то в слезы, то в размышления. Наконец я понял, что, несмотря на то, что я увидел под кроватью, мой сон никто не отменял. Я облокотился головой на дверь и прикрыл глаза. Вздрагивал от малейшего шороха, но затем засыпал вновь. Когда же я понял, что организму моему достаточно сна, я стал думать, что теперь делать. Выйти из туалета? А что, если она стоит за дверью? Стоит и ждет, пока я не выйду из укрытия. Но нельзя же было тут сидеть вечно. Я взял из угла швабру и повернул ее штырем от себя. На счет 3 я открываю эту дверь, а дальше будь что будет. 1, 2, 3. Я повернул защелку и распахнул дверь, выставил штырь перед собой, но он пронзил лишь воздух. Впереди никого не было. Солнечный свет освещал коридор, и я мог увидеть часть своей квартиры, включая дверь своей комнаты. Она была по-прежнему закрыта. Не знаю, что на меня нашло, но вместо того, чтобы бежать из квартиры куда подальше, я двинулся к закрытой двери. Ту же самую операцию со штырем я провел, распахнув дверь в свою комнату. Но и там, к моему счастью, никого не оказалось. Мне очень не хотелось этого делать, но я нашел в себе силы и заглянул под кровать. Пусто. Но я не мог с этим мириться. Отодвинув ее от стены, я изучил каждый ее уголок на наличие хоть каких-либо отверстий. Но ни в стене, ни в кровати их не было. Первым делом я подумал, что схожу с ума, но в течение короткого времени откинул от себя эту мысль и решил еще раз осмотреть всю квартиру. Были распахнуты все дверцы шкафов с одеждой, с книгами, с кухонной утварью. Ничего, совсем ничего. Я понимал, что, возможно, жуткая женщина была всего лишь моим сном или результатом выпитого пива. Но одновременно я осознавал, что еще одну ночь в одиночку в этой квартире я не выдержу. Я стал думать, что же мне делать. Оставаться у друзей было плохим вариантом, так как таким образом я бы только затянул разгадку жуткой тайны. Поэтому было решено позвать кого-нибудь к себе. Но, как назло, именно в этот день все мои друзья были заняты или находились в отъезде. Даже Миша, извинившись, попросил перенести ночевку на другой раз. Отчаявшись, я позвонил в бордель и заказал на ночь проститутку. Не хотелось тратить большие деньги, но другого выхода из ситуации я не видел. Купив конфеты в магазине, я стал ждать наступления темноты. В 11 вечера в дверь позвонили.
На пороге стояла стройная высокая девушка лет 25. Игриво положив свою сумку на тумбочку, она дотронулась рукой до моей шеи. «Где я могу умыться?» – ласково спросила она. «Пойдем, я провожу тебя», – взволнованно ответил я. Нет, я не волновался из-за того, что вызвал проститутку. Хуже всего было осознавать, что ждет нас ночью. Понятное дело, я не был готов к получению удовольствия, поэтому рассчитывал лишь на совместный сон. «Я Жанна». Девушка вышла из ванны и представилась. «Очень приятно», – улыбнулся я. «Кушать хочешь?» «Не откажусь», – сказала Жанна и чмокнула меня в губы. Я взял из кухни конфеты и 2 бокала вина. Проститутка в это время оголяла свой верх в моей комнате. Я поставил еду на письменный стол и обратился к ней. «Послушай», – начал я. «Да, мой хороший», – улыбнулась Жанна. «Сегодня я не готов к этому», – уверенно сказал я. «То есть?» Улыбка исчезла с ее лица. «Зачем я приехала?» «Ты получишь свои деньги», – ответил я. «Не переживай, я лишь хочу с кем-нибудь пообщаться и побыть вместе». «Как знаешь», – задумчиво произнесла Жанна и застегнула верхнюю пуговицу блузки. Она легла на кровать, а я выключил свет и последовал за ней. «И не жалко тебе было тратить столько денег на разговоры?» – спросила она. «Иногда мне не с кем поговорить», – солгал я, – «а так хочется внимания». «Я понимаю», – ответила Жанна. «У меня ведь тоже были случаи в жизни». Проститутка рассказала о своей тяжкой судьбе, а я прислушивался к звукам из-под кровати. Но все было тихо. Жанна закончила говорить. «Ну что ты снова напрягся?» – спросила она. «Может, все-таки…» Ее предложение было остановлено тихим постукиванием из-под кровати. Сердце мое ушло в пятки, и я вжался в стену. «Что это?» – удивилась девушка. «Ничего, соседи ремонт делают», – тихо ответил я. «Давай уже спать». Жанна кивнула и прижалась ко мне своим телом, но мне было не до этого. Я понимал, что мы здесь не одни. Эта страшная тетка прямо сейчас. Она лежит под моей кроватью и издает звуки. Но я не мог снова броситься к туалету, как прошлой ночью. Я должен был остаться на своем месте и дождаться утра. Проститутка засопела, а я не мог сомкнуть глаза, вслушиваясь в тишину. Периодически из-под кровати доносилось то постукивание, то шорох, то скрежет, который заставлял биться мое сердце с чудовищной скоростью. Я ждал рассвета, так как был уверен, что лишь солнечный свет может изгнать тварь туда, откуда она пришла. 5 часов неподвижного ожидания, и вот уже первый луч солнца проник в комнату. 2, 3. Постукивания прекратились. Я тихо перелез через Жанну и заглянул под кровать. Никого. Девушка открыла глаза и улыбнулась. «Я, наверное, пойду», – прошептала она мне на ухо. «Да, давай, конечно». Я попрощался с ней и отдал ей из кошелька деньги. «Спасибо за ночь», – сказала Жанна и напоследок чмокнула меня в щеку. Я закрыл за ней двери и прошел в свою комнату. Ясно, днем я был в безопасности, но ночь контролировала она. И я не знал, сколько она будет еще лежать под кроватью. А если рано или поздно она решит вылезти, тогда что? Я сойду с ума или еще хуже? А во время моих размышлений в голове созревал план. Не идеальный, конечно, но, возможно, разумный. Я достал из ящика с инструментами пилу и подошел к кровати. Сделал спилы на всех 4 ножках и аккуратно лег. Дернулся, и кровать с грохотом упала на пол. Прекрасно. Я поставил кровать на ножки и стал ждать ночи. Интересно, есть ли что-нибудь про это в интернете? Я пролистал сайты, касающиеся моей темы, но нашел лишь выдуманные истории для рассказа у костра. К сожалению, моя история происходила наяву. Вот и месяц появился за окном. Я, набравшись уверенности в себе, погасил свет в квартире и аккуратно лег на кровать, чтобы она не рухнула раньше времени. «Тихо, жди», – шептал я. «Сегодня все закончится». И, как обычно, к середине ночи я услышал знакомый скрежет. «Поскреби еще», – подумал я, а потом резко дернулся. Кровать сошла со своих ножек и упала на пол. Первое, что я почувствовал, так это то, что матрас выгнулся наружу. То есть я был прав, это не иллюзия, и тетка на самом деле существовала. А потом визг из-под кровати, такой, будто бы затрубил слон, перемешиваясь с криком маленького ребенка. Визг длился всего пару секунд, а потом затих. Матрас обмяк, и я остался лежать на ровной поверхности. Сперва я не знал, что делать, но потом
сразу же схватил со стола телефон и посветил под кровать. Стало одновременно приятно и жутко. Под кроватью, наконец, никого не было, но из-под нее вытекала огромная лужа бордовой крови, будто бы я здесь корову зарубил. По запаху эта кровь напоминала канализацию, и я закрыл нос рукой, чтобы избежать рвотного позыва. Трогать эту жидкость я не рискнул. Будучи в шоке, я посидел на кровати еще несколько минут, смотря в одну точку, а затем перепрыгнул лужу и побежал на кухню. Взял из шкафчика чистую чашку и зачерпнул ею жидкость. Я достал телефон и набрал номер Миши. После долгих гудков он наконец-то взял трубку. «Витек, сдурел?» — сонно спросил он. 3 часа ночи. «Миша, извини», — залепетал я. «Ты можешь завтра сходить со мной в лабораторию?» «Что? В какую лабораторию?» — буркнул он. «Мне срочно нужно проверить одни анализы», — сказал я. «Ну что, сможешь?» «Лабораторию точно нет», — печально ответил Миша. «Она сейчас не работает. Но...» Он задумался. «Неси их ко мне, изучу их у себя». «Миша, спасибо большое. Я был вне себя от счастья. Когда к тебе можно?» «Давай хотя бы в 5 утра». Устало ответил он. «Сейчас я не в состоянии работать». «Договорились», — подтвердил я и положил трубку. Миша работал лаборантом и держал у себя дома собственную небольшую лабораторию, в которой проводил время на досуге. Кроме как у него, я не мог ни к кому обратиться, иначе это было бы как минимум комично. Я раздавил женщину, которая каждую ночь появлялась у меня под кроватью, и сейчас хочу узнать, кто это. Конечно, я мог просто забыть об этом навсегда, вымыть кровь и продолжить жить обычной жизнью, оставив женщину в черном в прошлом. Но кто бы дал мне гарантию, что тетка умерла, не исчезла, как она это делала каждое утро, а умерла окончательно? Что если я ее разозлил, и ночью она уже решится вылезти? Действовать нужно было как можно скорее. Я сидел над часами и ждал нужного времени. Кровь, растекшаяся по полу, засохла, а рядом со мной на столе стояла баночка с бордовой жидкостью. Наконец, когда на часах стояло время 4:30, я наспех оделся, прикрыл чашку платком и направился к Мише. Он встретил меня в спальном халате и провел вглубь квартиры. Мы зашли в его маленькую лабораторию. Стол, на котором стояло множество всяких колбочек, кровать, прикроватный столик, на котором стояли какие-то приборы, табурет. В общем, это все было в этой комнате. «Доставай, что принес», — сказал Миша. Я показал ему чашку. «Что?» Он удивленно посмотрел на меня. «Откуда у тебя чашка крови?» «Миш, неважно», — ответил я. «Просто прошу, выясни, что это. Я все тебе расскажу, но позже». «Ну хорошо, давай». Миша забрал чашку. «А почему она так воняет?» Он сморщил лицо. «Ты случаем не убил там никого?» «Да нет же, ты чего?» Нервно усмехнулся я. Хотя понимал, что да, по сути убил, только кого или что оставалось загадкой. «Ладно, Вить», — вздрогнул Миша. «Все риски на тебе, но слушай, ты знаешь, я не могу работать, когда кто-то стоит над душой». «Конечно», — согласился я. «Зайду позже». «Я позвоню тебе ближе к вечеру», — успокоил меня Миша. «Спасибо еще раз», — сказал я и вышел из квартиры. Хорошо, что Миша был сонным, иначе точно бы завалил меня вопросами. Но, к счастью, я успел уйти раньше того момента, как он пришел в себя. Домой к луже крови идти совсем не хотелось, поэтому я направился в сквер. На своем пути я встретил Славу, возвращавшегося из магазина. «Витек», — начал он, — «ты чего ночью гремел?» — удивленно спросил сосед. «Прости, Слав», — отшутился я, — «стул уронил». «Ну ладно, будь там аккуратнее». Слава похлопал меня по плечу и ушел в сторону дома. Я сел на скамейку, достал наушники и включил успокаивающую музыку. Давно я еще не расслаблялся, так что откинул голову назад и задремал. А теплый ветер обдувал мое лицо. Мое наслаждение прервал телефонный звонок. «Витя, срочно иди сюда!» — сказал Миша. Меня смутил его голос. Никогда не видел своего друга таким беспокойным. А тут я мог предположить, что он от нервов на одной ноге скачет. «Миш, я уже бегу», — сказал я и пустился в сторону его дома. «Можешь сказать, что там?» «При встрече», — ответил он и положил трубку. Я добежал до Мишиного дома. Дверь в подъезд открыла молодая женщина, и я пулей домчался до 5-го этажа. Позвонил в звонок, но Миша не спешил мне открывать. Я позвонил еще раз, но за дверью было тихо. Я выругался и позвонил ему на телефон. Голос девушки-автоответчика встретил меня своим: «Абонент временно недоступен». Я сел на ступеньку.
Потом позвонил в дверь еще раз. Зажал кнопку на несколько минут, но все безрезультатно. Так плохо себя я еще никогда не чувствовал. Даже женщина под кроватью сейчас казалась мне не такой пугающей, как то, что я переживал сейчас. Ведь совсем недавно я еще говорил с Мишей по телефону. Выхода не было. Я достал телефон и позвонил в полицию. Прибывший на место участковый с 2 взломщиками выслушал мою историю про то, как мой друг будто бы исчез, за короткое время прервав связи с внешним миром. «Начинайте», — сказал участковый. Взломщики стали пилить замок на двери, а участковый ушел говорить по телефону. Так что через несколько минут на этаж поднялось 2 его товарищей, ожидающих вскрытия двери. Через несколько минут замок был сломан. Участковый, 2 его помощников, а за ними я, вошли в квартиру. Мы направились через коридоры к лаборатории. Миша зачем-то выключил везде свет, так что пришлось включать его заново. На имя свое не отзывался, что еще больше нагнетало атмосферу. Когда мы подошли к двери лаборатории, то увидели, что она была закрыта. Участковый взялся за ручку и распахнул дверь. Я попятился. Колбочки, стоявшие на столе, были разбросаны по всей комнате. Их содержимое было на полу, на стенках, что-то даже попало на потолок. У стола было лишь 3 ножки, и он покосился на бок. Стул, кровать были перевернуты, а приборы, стоявшие на прикроватном столике, разбиты. Миши нигде не было. Что здесь могло произойти? Задумчиво произнес участковый. Он отправил своих помощников обыскивать квартиру, а сам остался со мной в лаборатории. Пока он говорил по телефону и вызывал подкрепление, я заметил 3 царапины на столе. Миша, он пытался держаться за стол, но сил не хватило. Мои сомнения окончательно исчезли. Это она, 100% она, женщина в черном. Она как-то пробралась сюда и... Я схватился за голову и вышел из квартиры. Участковый последовал за мной. «С вами все в порядке?» Он положил руку мне на плечо. Да, конечно», – прошептал я и отвернулся. Я старался сдерживать слезы, ведь это из-за меня пострадал мой друг. Я не имел понятия, что с ним случилось, но знал, что ничего хорошего. Она все-таки вылезла из-под кровати и схватила его. Наверное, поняла, что Миша может рассказать мне о результатах своих исследований. Время для меня стало идти медленно. Вот на этаж поднимаются еще полицейские. Вот участковый просит меня сесть в служебную машину. Мы поехали в сторону моего дома. И тут я осознал: лужа крови. Никто ее не вытер, и она до сих пор на моем полу, засохшая и вонючая. Я спросил участкового, не можем ли мы оформить все в отделении, но он лишь покачал головой. Мы остановились у подъезда. За мной и участковым к дому подошли полицейские. Мы стали подниматься на этаж. Я так и не успел придумать, что говорить насчет лужи крови, и решил действовать на месте. Пока мы поднимались, мимо нас прошел удивленный Слава. Я вставил ключ в замочную скважину и открыл дверь. А ведь неизвестно, что бы произошло, не раздави я своей кроватью страшную тетку. Может, все могло быть и лучше? Хотя сейчас это не имеет значения. Много времени прошло уже с того момента, как я последний раз зашел к себе в комнату. Но то, что я увидел, я не забуду никогда. На полу по-прежнему оставался след засохшей крови, что стало основанием для полицейских схватить меня за руки. Я был готов все рассказать, но замолчал сразу же, как только участковый приподнял кровать. Под ней лежал Миша. Вот уже месяц, как я живу в камере с 2 своими товарищами. Один из них, Васька, сидит здесь за воровство, другой, Боря, убийца. Но ни один из них не считает меня нормальным человеком. С того момента, как они узнали подробности моего дела, Миша лежал в луже крови с распоротым животом. В рот ему почти полностью была вставлена отсутствующая ножка стола, которая выходила одним концом наружу из распоротого живота. Кости его были раздроблены, будто бы кто-то раздавил их кроватью. Растекшаяся по полу кровь принадлежала ему. Кого я обманываю, все улики упали на меня. Сначала меня посчитали сумасшедшим, но так как вел я себя нормально, то стали ждать приговора суда. Вынесли мне самое строгое наказание, а именно пожизненное заключение. У меня не было оправданий, поэтому я даже не стал упоминать о тетке в черном балахоне. В тюрьме хоть и сложно, но все же спокойно. Теперь я не боюсь за свою жизнь, когда в камере со мной живут 2 здоровых мужика. Самое забавное, что и на этот раз я ошибся.
Спустя месяц перебывания в камере я услышал из-под кровати тихий стук. Я сказал об этом товарищам, но меня лишь пнули в живот. Они не слышат женщину в черном. Только я могу ее видеть и слышать. Ей нужен я. Сегодня ночью я увидел, как она высунула из-под кровати свою черную раздробленную руку. Отсюда нет выхода. Я уговорил охранника дать мне ручку с тетрадкой. Буду писать, пока никто не видит. Надеюсь, может, кому-нибудь поможет этот текст. Хотя, знайте, если за вами пришла женщина в черном, то вам уже не спастись.